Святкування дня металурга та гірника для працівників філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат продовжилося 20 липня на спорткомплексі Авангард. Цього спекотного дня члени спортивно-масової комісії профкому комбінату за підтримки керівництва філії організували та провели традиційну зустріч ветеранів футболу. 20 липня відбулася товариська зустріч з футболу. Як пройшла гра і хто переможець? Для начала я хотел бы поздравить с прошедшим праздником металлургов и граняков, жителей нашего города, работников комбината и гостей, которые присутствовали на данном мероприятии. Хотелось бы сказать слова благодарности ребятам, которые находятся на передовой, защищают нашу Украину, благодаря которым мы смогли провести сегодняшнее мероприятие. Традиционная встреча наша между командами Титан-Вольногорский Желтые воды уже проходит 48-й год подряд. Игра началась с небольшой неприятности. На восьмой минуте мы пропустили автогол после подачи желтоводского игрока с фланга от нашего игрока мяч залетел в ворота. Но данное разочарование наоборот подстегнуло. Мы собрались и Александр Ломович сравнял счет. Матч проходил в преимуществе Валягорской команды. Получилось очень неплохо держать мяч, играть широко, размашисто, ну что дало свой результат было забито еще три мяча и со счетом 4-1 вольногорцы смогли обыграть команду желтых вод. Хотелось бы отметить Корольчука Валерия, когда контрвыпады были очень опасные, увлекаясь атакой, мы получали контратаки. И Валерий Корольчук несколько раз самоотверженно, доблестно спасал ворота нашей команды. Были такие футболисты, которые не смогли взять участь в этой игре. И с какой причины? Сергей Корольков, наш несменный воротарь, с которым мы очень много десятилетий играли в одной команде, уже более двух лет находится на передовой. Также наш второй воротарь Сергей Зерной, который с детства принимает участие на разных уровнях в составе команды «Титан». Дмитрий Шмигевский, получив ранение, он присутствовал на мероприятии, но участие не принимал по причине полученного ранения. То организаторы Цигума, матчу, и встречи. Организовали под эгидой Правкома комбината при поддержке администрации нашего предприятия. Спасибо им огромное, что мы смогли в такое нелегкое время провести эту встречу, встретить гостей, достойно их принять. И, я думаю, доставили удовольствие нашим зрителям, болельщикам, которым особенно большое. Спасибо за поддержку. Были и скандирования, были эмоции, овации. Это было очень приятно с их стороны. Перед матчем в перерыве и по окончанию матча были у нас гости с Палаца культуры и спорта. Это танцевальный коллектив «Перлынка» и студия Олега Ярошенко. Большое им спасибо, что они скрасили наш праздник, заполнили наши паузы. Был настоящий праздник.